Всем привет, друзья, с вами Русям. Мы продолжаем играть в игру World of Warships, и мы сегодня играем на советском богатыре 3 уровня крейсер. Об этом кораблике я мало что, друзья, знаю, поэтому сразу же в бой. Проверяем его на деле, потому что, как говорится, все советское, русское, все проверяется на деле, все проверяется в сравнении. Посмотрим, насколько богатырь крутой, насколько он богатырь. Только вот не могу понять, какой из них богатырь. Алеша Попович, Добрыня Никитич. Или кто там третий был? Кто третий был? Говори. Защитить свою базу, защитить базу противника. В общем, стандартная задача. Чувствует мое нутро, друзья. Так, дополнительные пушки тоже фугасы, поэтому сразу же ББшки подрубаем. Поехали сразу, наверное... Так, тяжик у меня есть. Вот, наверное, с этими пацанами поеду, с элитными. Чувствует моя печень. Вот, фуги подрубаем, потому что на фугасиках пушки у меня более-менее... И летим с... Ага, этот у нас чел не играет, да? Просто отдыхает. Понятно, минус животное. Будем тащить катку. Боже, уже в начале один не играбельный. Ну как так, дура, предатель. Ладно, не тратим ракеты. Еду к этим элитным чувакам додирать задницы. Сейчас посмотрим. Ага, к нам уже подъехал красненький пассажир. У нас тут 5 человек. Вот он стоит, дяденька. Ага, мне до него еще далеко, поэтому я сделаю, знаете, как Криса, подойду сзади. Подкрадемся сзади. Будем контратаковать с тылу, потому что спереди у нас уже есть кому развлекать его. Опа, ля, ай, подъехал чел. Твою мать, какое управление, смотри, да? Так, как тебе... Ах ты, смотри, он что творит, ля, ай. Короче, шмаляю на Верочку. Попаду, повезло, не попаду. Не попал. Что это такое с управлением? Что с... Твою мать, неудача. Заворачиваем. Да, поворачиваем. Главное в гору только выше в эту скалу не воткнуться вы. Сразу же не тратим секунды, друзья, пытаемся уничтожать врагов, поскольку наша задача уничтожить как можно больше. Давай-ка, наверное, задний ход дадим, а к тому сейчас в упор к ним приедем, и они нам объяснят, что мы здесь лишние. Давай-ка сразу ББшки подрубим. А то что-то фугой мало отнимают. Хепе. Понял, принял. Пушечки всего только 2 у меня. Поэтому надо встать боком, чтобы открылись еще. Так. Ну что, попробуем чуть-чуть поднаглеть. Дадим полный вперед. 10 узлов по Цельсии. Отличная. Спасибо. Пушка дополнительно. Опа, он что-то понял и стал уходить от огня, друзья. И есть попадание. Так, а вот этот тут мне дяденька тоже не нравится. Так, судя по баллистике, я немножко запаздываю. Давай дадим вот сюда залп. Есть. Я могу врезаться в гору. Мой кораблик мне сигнализирует о том, что я... Так, дополнительная пушка еще далеко. Ну, спасибо, что попадание.
Даю последний зал ББшками, подрубаю фугасики, потому что хочу его поджечь. Поджечь его хочу. Ох ты, счет-то какой у нас нешуточный, надо потеть. Ах, дополнительная пушечка моя. И уходим за укрытием. Так. Да, пацаны, я все это вижу. Да. Я понимаю, я даю ему залп и ухожу вот сюда. Потому что здесь еще у нас есть один человек, с которым... Ох ты, теперь торпеды в меня шмаляют. Надо уходить от них срочно. Надо посмотреть, кстати, где они. О, в общем, ребята, все в шоколаде. Отойди, блин, я по своему попал. Представляете, перекрыл меня. С двух пушек буду шмалять, делать. С дополнительного ствола буду вырезать ему. Надо его срочно забирать. Иначе мужчина операцию педаль уже делает. Надо его срочно забирать. Все, дополнительная пушка у меня уже не достает. Надо ехать за ним вот так. Господи, хоть бы я выжил. Так, он что-то понял. Подрубаем ББшки. Ага. Ну все, меня сейчас просто здесь заберут. 3 секунды. И время. Ну, хоть выжил. Ну, что сказать, богатырь. Богатырить. Хочется испытать американский крейсер. Как он на деле. Ну что, пробуем. На американском крейсере. Ну, советский богатырь, сказать, мне понравился тем, что он, ну, что-то может. Огрызается. Он, кстати, не в топовой комплектации, поэтому к черту рекламы. Не в топовой комплектации, поэтому он еще не сильно кусается. Бой у нас с пятерками, с четверками. Нормально меня приземлило. А, кстати, я же 4 уровня. Какого? О, это ж 4 левела бой. Пятерки, четверки сейчас будут хлестаться. Ну что, друзья, будем пытаться выжить, будем хлестаться, будем наджебать, будем делать усё возможное. Так. Судя по склонению орудия, у меня, наверное, вот эта сторона самая оптимальная, да? Так, куда едем, куда едем? Погнали сюда. С элитными парнями. Опа, самолетики летят, а это значит, красавчик авианосец ждет нас там. Кстати, у меня жить есть пулеметики. Опа, есть, один упал. Не доехал, пацан. Этот с пол хп. Нормальная авиация, так сказать, поиграла. Вот и есть первый пассажир. Сбрасываем, ребят, скорость. Наша задача остановиться, моментально свестись и накидать. Он разворачивается, если мы ракеты баллистической траектории попадает. И Яшкин не попал. Так, а это кто у нас такой жирный выходит? Мужчина, а что это мы не стесняемся так? На, жри. Опа, остановился ля. Что-то, походу, умеет.
на поджог. Так, он поехал. Он, походу, понял, что стоячим здесь ему не выжить. Ну и мы также набираем скорость, поскольку мы эту точку отжимаем. У нас пока бой идет замечательно. Мы что-то умеем, поэтому... Есть, готов. Спасибо. Приближаемся ближе к центру, потому что сейчас всю дичь разберут, нам ничего не останется. Так, тихо, еще один, вон зайчик. Да иди. Хорошо. Есть попадание. Опа. Это самолетики по мне стреляют. Подрубаем ББшечки. Есть второй, приплыл. Вот он еще один. Дай-ка, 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 укушу его. Иди сюда, зайчик. И... Ах, ничего не успел укусить. Опа, авиации мои пушечки отрабатывают. Так, ну что, друзья, кажется, на вражеской, на вот этой базе стоит авианосец и ждет, пока мы придем и перевернем его. Чем мы будем заниматься, подрубим сразу фугасы, потому что я хочу его с поджогом сразу изнасиловать, поэтому... Моя... он где-то стоит, наверное, либо тут, либо тут. Так, давайте, наверное, рискнем, подставимся немножечко, тем самым испытаем попытку, как говорится, не пытку. Так, сразу же ставим. Захватить базу, да, вы говорите, пацаны? Вас понял. На нашу базу приехали. Ля. Что делать? Отбивать будем или что? Время 2 минуты. Отбиваем или захватываем базу? Господи, там некому отбивать. Если сейчас вот этот вот чувак, мужчина, вон тот он, ближний, который... Блин, там 2, прикинь, кораблика. А мы сюда едем на базу. И они сейчас нашу еще и базу возьмут. Все, это луз, походу. Че, отбиваем базу и едем туда? За минуту не успеем, наверное, вряд ли. Вот и сбрасываем скорость, стоим здесь. Потому что пацаны те тоже не поедут. Почему 2 базы захватывают? Их 2, да? Не пойму. Не пойму. Мы захватываем базу. Почему у нас очки захвата очень медленно идут? По нам никто не стреляет. Вот, нас 2 чувака ринулись на нашу базу отбиваться. Надеюсь, они смогут это сделать. И мы вновь приобретем победу. О, у меня жет есть. Ракетки. Блин. Так, тут самое главное не стоять на месте, а кто авиация противника не дремлет. Есть, один поиграл. Все, база захвачена, можно ехать. А я уже не успеваю, короче. Жаль, что нельзя по нему с пушек с основных шмалинуть, да? Все. Вот и весь бой, друзья. Скучный какой-то бой получился. Да. Поражение. Кстати, почему вдруг по очкам проиграли? Печально, печально, конечно. Проиграли по очкам. Сделали все, что могли. Все-таки надо было развернуться и поехать на базу. Что-то... Что, друзья, печальный бой на американцы. И
Пробуем третий бой на нашем. Опа, есть какие-то улучшения в этом кораблике. Улучшаем ему главный калибр. Добавляем маскировочку. И пробуем мы японский крейсер третьего уровня. Так у нас получается советский крейсер Богатырь. Так себе. Неплохо сыграл. Американский крейсер. Ну, такое. Бой более-менее не удался. И пробуем японский крейсер. Надеюсь, японский крейсер нас удивит. Так, сколько нас там? Эсминцев нету, да? Крейсеры. Так. Ну что, по центру быковать, наверное, не будем. Быканем, наверное, сразу налево. Поскольку у меня орудие вот с такого положения неплохо расстреливается. Ой, как мне чувствуется японский... С бэбэхи сразу будет раздавать. Вот и есть первые пассажиры. Разворачиваем гэп. Опа-ля. Боже, как сложно мне сводиться. Еще попадать бы нафиг. Все, останавливаюсь прямо здесь. Мне нужно вот этих ребят угомонить. Торпеды шмаляют. Давайте подрубим фугасики. Лично для этого мальчика. Так. Не понимаю одного, кто по мне стреляет. Есть, мы успеваем зацепить его. Опа, а вот и тот, кого мы здесь и не ожидали увидеть. Поворачиваемся сразу же к нему. Ну, здравствуй, друг. Опа, эти ракетницы. Быстрее, ракетницы, быстрее. Крутись, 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 полный вперед. Блин, корабль же у меня это... Вот сейчас, если ему с ракетниц всеку, это будет вообще шик и блеск. Ну что, брат, у меня тоже есть ракеты. Но почему-то я тебе их не могу дать. Я как дебил доворачиваю совсем корпус. Ну, у меня есть возможность отсюда шмальнуть по тебе, братик. Давай, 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 дай сюда, сюда, зайка. Да, пошли. И мы сейчас раздолбим ему гэп. Хай. Ну что, братик? Не сладко, да, тебе приходится на своем кораблике? Как я тебя понимаю. На, жри. Закончилось свинота первое, пойдем вторую разбирать. Ты что базаришь тут? Опа, что я? Подрубаем сразу же бронебойные и торпедами сейчас его закормим. Сейчас, братик, потерпи. Сейчас, брат, потерпи. Пошли, ракетницы. Ну что, держи торпеды, сын маминой подруги. Ой, не своего шмаляю, боже. Просю прощения. Полный вперед, говнюк уходит, надо его догонять. Да. Есть попадание. На, ни хрена там зал прилетел. Ну, естественно, я втыкаюсь в борт карты. Второй сыр едет. Тоже, походу, смотрит, куда едет. Брат, ты сейчас воткнешься. О, чухнул. Ну что, неплохо мы разобрали чуваков. Я думаю, ремку мы юзать не будем, поскольку у нас хп не так много отлетело. Мы еще что-то можем. А японец хорош на своем уровне, я смотрю. Неплохо. Это он исполняет. Так, ракетницы у нас готовы, да? Так, базу что-то кто-то пытается там
Так, надо ехать туда. Минута времени, блин, надо успевать. Прям в центр сразу поеду в гущу махаться. Да-да, счет у нас вполне устраивает. Мы еще здесь что-то умеем, что-то можем. Минута времени, 30 секунд. Набирай скорость, давай, японец, Ямакаси, якудза. И бой заканчивается внезапно чем? То ли победой, то ли... Мы по очкам, кстати, 1000 против 499, прикинь. Мы на половину больше очков набрали, нифига себе. Косарь против 500, можно сказать так. Охренеть этот счет. И это моментальная победа на японском. Опа, повышение, друзья, 17 уровень. И требуется количество боев для повышения 18-го. Ну что, друзья, на этом все. Спасибо, что оставались с нами. Это был японский крейсер 3-го уровня. Тенри какой-то. Охрененно. Мне он понравился больше всего из всех 3 крейсеров. Но линкора, наверное, испытывать я не буду, поскольку у нас стрим жестко только по крейсерам. Япончик у нас молодец, советский крейсер тоже красавчик, и американец красава. В общем, друзья, всем спасибо, что оставались с вами. С вами был Русян. Оставайтесь с нами и ждите новых стримов. Всем пока, удачи, хороших вам боев. Пока.